Ребята, всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хочу с вами поделиться своими любимыми сериалами, которые я посмотрела за последние где-то 1,5 года. У меня уже один такой ролик был на YouTube. Если вы не смотрели это видео, обязательно переходите и смотрите. На самом деле я за последнее время посмотрела очень много сериалов, и было такое, что просто начинала смотреть, посмотрела полсерии и поняла, что это не мое, мне не нравится, я выключала и искала новый сериал. Поэтому я с вами буду делиться только теми сериалами, которые меня на самом деле впечатлили. Если вам интересно такое видео, обязательно продолжайте смотреть дальше. Ну а если вы впервые на моем канале, обязательно подписывайтесь и не забудьте поставить лайк под этим видео. Сегодня я буду пользоваться телефоном, чтобы вся информация была достоверной. Первый сериал, о котором я хочу рассказать, это «Ход королевы». Я уверена в том, что многие из вас его смотрели. Это мини-сериал, который состоит всего лишь из 7 серий. Американский драматический мини-сериал, основанный на одноименном романе Уолтера Тевиса. Этот сериал по заказу Netflix, и первая серия была выпущена 23 октября 2020 года. Проект стал самым популярным мини-сериалом в истории Netflix. За первые 4 недели его посмотрели 62 миллиона человек. Сериал заслужил всеобщее признание критиков за игру главной героини в исполнении Анни Тейлор-Джой, а также за работу оператора и качественную постановку. Он также получил положительные отзывы в шахматном сообществе и, как считается, способствовал возрождению общественного интереса к игре. Я хочу вам сказать, что я недавно читала новости об этом сериале, и было написано, что возросла продажа шахматов аж на 80% только в России. Это, кстати, американский сериал, я вам уже сказала. Представьте, насколько он популярен, что на 80% выше стали продажи шахмат, насколько люди захотели углубиться в эту игру и понять, как играть в нее. «Ход королевы» рассказывает историю шахматного вундеркинда-сироты Бет Хармон, которая стремится стать величайшей шахматисткой мира, но при этом борется с эмоциональными проблемами, а также с наркотической и алкогольной зависимостью. Что мне больше понравилось, что действие сериала происходит в 50-е, 60-е годы. И как это было принято в 50-е годы, приют ежедневно выдает девочкам транквилизаторы, что приводит к зависимости Бет от лекарств. Кто же ее научил играть в шахматы? Каких успехов она добилась в этой игре? И чем закончилась ее алкогольная зависимость и наркотическая зависимость? Если вы не смотрели этот сериал, я всем рекомендую. Там всего лишь 7 серий, как я уже сказала, но он затягивает. Это мини-сериал, который вы просто можете посмотреть на выходных, если, конечно, у вас есть свободное время. Сериал «Ход королевы» можно смотреть как и мужчинам, так и женщинам. Но следующий сериал, который я вам советую, это «Джинни и Джорджия». Он более женский. Здесь идет более о женственных взаимоотношениях между матерью и дочерью. Это американский комедийно-драматический телесериал, созданный Сарой Лэмперт, который был выпущен на Netflix 24 февраля 2021 года. А в апреле 2021 года они объявили, что продолжают этот сериал на 2-й сезон. Хотя на самом деле я, когда смотрела сериал, я думала, что будет всего лишь 1 сезон, но все же, как вы видите, они решили по высоким рейтингам продлить этот сериал. 19 апреля 2021 года Netflix объявил, что 52 миллиона зрителей посмотрели первый сезон сериала в течение первых 28 дней после его выхода. Сериал рассказывает о том, что свободомыслящая 30-летняя Джорджия Миллер, это мама, переезжает с 2 детьми, Джинни и Остином, на север, чтобы начать жизнь с чистого листа, но дорога к переменам не так легка. В этом сериале показывают трудности, которые они преодолевают вместе, и, как я уже сказала, взаимоотношения между дочерью и матерью, и многое другое. Сериал очень интересный, были такие моменты, что хотелось всплакнуть, но и были такие моменты, где можно было и посмеяться. Я рекомендую всем этот сериал. Сериал «Любовники». Это также американский сериал, но, если честно, когда я посмотрела первую серию, вторую серию, я просто Славику сказала, что это не мое и мне не интересно.
но мы продолжили смотреть этот телесериал дальше, и на самом деле я была в шоке, то, как затягивает этот сериал, потому что вначале он мне совсем не подошел, и он совсем мне не понравился, он был какой-то затянутый, какой-то непонятный, и я думала, что этот сериал останется на заднем плане, но в итоге мы досмотрели его, и я вам хочу сказать, что этот сериал просто 10 из 10. Во-первых, актеры играют там на отлично, во-вторых, большинство актеров неизвестные личности, может они где-то и снимаются в каких-то фильмах или других сериалах, но я на самом деле их вижу впервые. «Любовники» — телевизионный сериал производства США. Сериал был впервые показан на канале Showtime 12 октября 2014 года. Премьера второго сезона сериала состоялась 2015 года и так далее. Сериал был продлен аж до 5-го сезона. 5-й сезон был финальным, и я хочу вам сказать, что если вначале мне казалось, что этот сериал растянут, то под конец 5-го сезона я поняла, что в каждой серии что-то происходит. Нету такого, что там что-то произошло, и это они тянут на весь сезон сериала, да. Сериал этот мне просто запал в душу. Сюжет сериала строится вокруг внебрачных отношений между Ноа и Элисон. Ноа — школьный учитель, автор одного романа, испытывающий трудности в написании второй книги. Элисон — молодая официантка, пытающаяся вдохнуть жизнь в свой брак после смерти ребенка. В этом сериале рассказываются взаимоотношения не только Ноа и Элисон, но еще и других актеров. Первое, что мне очень понравилось, это то, что сериал снят на берегу океана. Во-вторых, сериал идет как от 2, 3 или 4 героев. Например, показывают Ноа и показывают его историю, как он видел свою жизнь в этот момент. И тот же момент могут показать с Элисон и показывают уже ее правду, ее сторону, как это все происходило с ее стороны и как она считает, что это так было. И еще меня впечатлило то, что этот сериал получил очень много наград, как Эмми, так и Спутник, и Золотой глобус. Практически каждый год они получали статуэтку. Этот сериал немножечко депрессивный. Если вы такой человек, то лучше вам такой сериал не смотреть. Ну а если вы живете хорошей жизнью, у вас все хорошо на личном фронте, то обязательно посмотрите этот сериал, и он подойдет именно в такую осеннюю погоду, когда вы можете просмотреть 5 сезонов просто залпом. Я рекомендую всем этот сериал для того, чтобы сделать какие-то выводы в своих отношениях и посмотреть на других людей, которых снимают в этом сериале. Может, даже в этом сериале вы увидите себя со стороны. Следующий американский сериал — это «Бриджертоны». Я знаю, что это нашумевший сериал, и еще раз повторюсь, что, скорее всего, многие его смотрели. Я этот сериал подсмотрела у одной блогерши с Украины. Она посоветовала, тоже рассказывала о том, что он прям очень сильно затягивает. И я думаю, ну, почему бы не посмотреть, да? Хотя на самом деле я не люблю сериалы, которые вот 50-е, 60-е, 80-е года, когда показывают, вот такие сериалы мне нравятся. А когда показывают сюжет сериалов, в которых носили эти пышные платья, такие прически, если честно, мне такие сериалы не нравятся. Но когда мы начали смотреть «Бриджертоны», мы этот сериал тоже со Славиком смотрели вместе. Он просто меня заворожил. И еще раз повторюсь, это опять же американский сериал. Сериал от Netflix. Производство Криса Ван Дусена и Шонды Раймс. В основу сюжета лег роман «Герцог и я». Премьера первого сезона состоялась 25 декабря 2020 года. А в январе 2021 года сериал был продлен на 2-й сезон. В апреле того же года на 3-й и 4-й сезоны. Сериал настолько получил хорошие отзывы от критиков, что они решили продлить на 2-й, на 3-й и на 4-й сезон. Мы, когда смотрели этот сериал, мы не сразу посмотрели первый сезон полностью, а смотрели по 1, по 2 серии, потому что мы его как раз начали смотреть после Нового года, и серии выпускались там раз в неделю, если я не ошибаюсь, и у нас не получалось его посмотреть на выходных или, например, по вечерам смотреть, то есть мы смотрели его на протяжении, наверное,
наверное, месяца 2 или 3 один сезон. В первом сезоне 8 серий. Действие сериала происходит в альтернативном Лондоне. Главные герои 4 братьев и 4 сестры из семьи Бриджертонов, которые начинают свою жизнь в высшем обществе. Цель семейства — выдать замуж старшую дочь Дафну. Несмотря на достоинство девушки, женихи не спешат вставать в очередь. Также делу мешает бульварная газета со сплетнями, которую выпускает загадочная леди Уисландаун, обсуждающая на своих страницах каждый роман и слух. Никто не представляет, откуда она берет свою информацию. Тем временем в Лондоне объявляется повеса и всеобщий любимец герцог Гастингс, которому выстраивается очередь из невест. Он предлагает Дафне план, который позволит ей спасти свою личную жизнь, а ему отвести внимание от назойливых девушек и их матерей. Сериал очень интересный, вам нужно обязательно посмотреть. И как здесь написано, я сразу вспомнила, что там, да, была такая девушка, которая печатала газеты анонимно, и никто не знал, кто это, кто пишет эти сплетни, кто распускает их. И в одной из серий даже показывали, что они поймают эту сплетницу, но им не удалось. И по поводу Дафны и Гастингса, они все-таки поженились. А чем это все закончилось, обязательно смотрите в сериале. Первый и единственный сериал русский, который я хочу вам посоветовать. Я, если честно, русские сериалы и русские фильмы не смотрю. Мне, если честно, не нравится игра актеров, и в основном русские сериалы, какие-то они, ну не знаю, я их смотрю и видно, что это наиграно. Ты не вникаешься ни в сериал, ни в фильм. Но этот сериал нас затронул очень сильно, так как, во-первых, он снят на реальных событиях, во-вторых, это детектив. Я люблю такие сериалы о расследовании, и этот сериал называется «Чикатило». Практически вся первая серия снималась со спины, и не было понятно, что это за актер, но по голосу мы поняли, что это Дмитрий Нагиев. «Чикатило» — российский сериал о серийном убийце Андрее Чикатило. Если вы не знаете, обязательно зайдите в Википедию, почитайте, там очень много информации, много фотографий, какой он был, что он делал. Это просто ужасные вещи. Премьера состоялась первого сезона весной 2021 года на интернет-платформе ОККО. На данный момент вышел только один сезон, и в нем всего лишь 8 серий. Сериал рассказывает о самом известном серийном убийце советской эпохи Андрее Чикатило, о двойной жизни, которую этот преступник вел много лет. По словам режиссера, главной задачей создателей сериала было ответить на вопросы, как человек с практически идеальной биографией оказался жестоким убийцей, что породило в нем зверя. В начале каждой серии указывается, что все имена жертв и расследовавших преступления в знак уважения к ним изменены. Следующий сериал называется «Отыграть назад». Мы его решили посмотреть, потому что здесь снимается известная актриса, такая как Николь Кидман. Если честно, мне кажется, что время просто остановилось, и Николь никак не меняется. У нее внешность как была прекрасна, так и осталась. Но сериал, я вам хочу сказать, что он драматический и психологический. «Отыграть назад» — американский телевизионный мини-сериал. Сценаристом и продюсером сериала стал Дэвид Келли, а режиссером стала Сюзанна Бир. Главные роли в сериале исполнили Николь Кидман и Хью Грант. Премьера состоялась сериала на канале HBO 25 октября 2020 года. Там всего лишь один сезон, и скорее всего, что второго сезона не будет, если они не придумают какую-то новую историю, потому что этот сериал закончился, и в последней серии было понятно, кто убийца и кто совершил преступление. Этот сериал состоит из одного сезона и 6 серий. В этом сериале рассказывается о убийстве молодой девушки, у которой есть 2 детей, и что самое интересное, что эта девушка была связана с нашими главными героями, и кто же из них все-таки совершил убийство, это вы узнаете в конце сериала. Если вам интересно, обязательно смотрите сериал. Там всего лишь 6 серий, как я уже сказала, он затягивает. Мы посмотрели его также за выходные. На самом деле я вам хочу сказать, что я маньячка сериалов и фильмов. Я просто люблю сесть, вникнуться в этот мир, который я выбрала себе на вечер там или на месяц вперед, и смотреть и наслаждаться фильмом. Особенно в такую погоду. Это просто кайф для души. Следующий сериал также костюмированный.
и он очень зашел нам, и мы ждем с нетерпением второй сезон. Сериал называется «Великая». Американский комедийно-драматический и псевдоисторический телесериал, который показывает юные годы жизни императрицы Екатерины Великой. Премьера шоу состоялась 15 мая 2020 года. Главные роли в сериале исполнили Elle Fanning и Николас Холт. В первом сезоне всего лишь 10 серий, которые длятся от 40 до 55 минут. В июле 2020 года сериал продлили на второй сезон, премьера которого назначена на 19 ноября 2021 года. Сериал имеет рейтинг 80% как понравившийся. В этом сериале рассказывается, как я уже сказала, о Екатерине Великой, как это все происходило, как она стала императрицей, какие трудности она проходила на своем пути и с чем ей довелось распрощаться. Сериал очень интересный, сериал немножечко комедийный, поэтому будет где посмеяться. Если вам такая тема интересна, включайте сериал и смотрите, так как с 19 ноября уже начинается второй сезон. Ребята, у меня еще очень много есть сериалов, которые я пересмотрела и которые достойны внимания. Я готова с вами поделиться этим списком. Если вам интересно, обязательно переходите в мой инстаграм, я напишу полный список всех сериалов, которые я пересмотрела и которые меня впечатлили. Если же вам это видео понравилось, обязательно ставьте пальчик вверх. Если же вы знаете достойные сериалы, о которых вы хотели рассказать, обязательно пишите в комментариях, мне будет интересно почитать. И не забывайте также подписаться на мой канал. Для меня, как для начинающего блогера, это очень важно. Ну а мы с вами уже увидимся в следующем ролике. С вами была ваша Аня. Всем пока!